Спустили подрамник для того, чтобы поменять втулки стабилизатора. На коробке у нас обнаружилось отверстие неизвестного происхождения, которое просто замазано герметиком. Вот такие вот нюансы выясняются. Ну, соответственно, здесь вам по кругу поддон приклеен на красный герметик, который течет также весь по кругу. И постараемся сейчас, когда будем снимать поддон, вот это место не трогать лишний раз. Масло